бедные, сколько ж можно. Левый берег Херсона. Что с левым берегом Херсона? Левый берег Херсона. Время на Что с ним? Но все равно показывают, вот, вот все равно они показывают возвращение. Да, палки в колеса вставляют. Очень сильно палки в колеса вставляют, но все равно идет возвращение, как хотите. Дети, ну вот опять же, до да, временно оккупированные территории. Левый берег Херсона. Дети не отпускайте детей. Нікуди. Ні, ні, ні в які табори російські, нікуди. Я вас дуже прошу побережіть їх. Заведіть в село, я не знаю, що є. Е, президент сказав напередодні Великодня і після Великодня можливі нові удари РФ. Тобто, якщо президент повідомляє, він же ж не часто повідомляє да, на ну ми ми знаємо да. Тобто реально буде, так? Ну, я діла розклад. Ну, де ж это? Я діла сьогодні просто розклад мід Литви. предупредила о том, что могут удалить. Да, несмотря на то, что их ограничивают. И у них планы, между прочим, очень подлые, знаете, подлые планы. Да. Какой-то такой... Они понимают, смотрите, что вот этот переговорный процесс все идет, и как бы их ограни... А им же надо что-то показать. Что-то. Такое впечатление, что они нам хотят где-то создать критическую ситуацию. Да. И рывок сделать, что-то продвинуться где-то вперед. Mm -hmm. Ну і тоже теж себя могут, в Європі можуть, опять же з точки зрения обвинить українських ворожов сіл? Ані все час хочуть розсорити все. так да, це їм важливо. Пані Олена, Ваня питає нас, чи готують штати військовий конфлікт на сході з Росії якусь країну підбурити проти Росії, щоб там закрутити її додатковий фронт відкрити? Чи буде росі... Росі... в росі... десь на кордоні з Росією якийсь відкритий новий фронт? На... где запад восток не, на сходе на сходе на сходе России запад да не на сходе на восток да восток восток России восток России что восток России восток России Ну, по-любому там что-то будет. Будет. Ну, как-то скрыто там, может быть, еще. Угу. Что еще там? Там идет, я не знаю, Восток России. Это же Курилы, да, туда. Да, да. Камчатка. Извержение вулканов. Или вулкана. Я уже об этом говорила. И причем когда извержение вулканов, это еще усилить это, это Китай, я так понимаю, усилить извержение вулкана, чтобы было очень мощно, угу. ну чтобы были цунами, там вот такое. Армагеддончик -ар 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 сделать. чуть на накрыет. Подождите, пожалуйста, укра... место Украинка Киевской области. Вы там говорили вода, а середина написала, может быть, про... там на воде стоите. Украину, Крест, Украину, Пасху. Ну да, вода. Либо же какие-то какая-то диверсионная деятельность. Что-то идет от воды. Либо отравление Ну что-то нехорошее. Вот какие-то нехорошие планы. Дьявол падает. Ну, опасность идет из воздуха, я бы сказала. Будьте аккуратны. Вот а, Жан... один есть какую-то замутить, черт возьми. Это... Любасенький, будьте оборожнее. А, Ривная просит. Жанна. Что же... Опасность идет. Ракетная дроновая. Дети подростки. Дети подростки, смотрите. Ракетная дроновая. Работа по ВО. Производство, где много людей. Угу. Что-то связанное тоже с водой, либо же с отравлением. Будьте внимательны. Это может быть и дроны, да, вот эти вот, да, которые... Да, да. Да, потому что, видите, показывают очень часто отравление, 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 отравление. Поэтому это как вариант, потому что тут четко дрон, и, ну, как у меня, и вода, и отсюда отравление. Ничего себе. Любосенький ставьте лайк, донатная на не силы. Тамара, Сыч, ну, любасеньки, у меня не двадцать, чувяш, вас не залучать спокойно будущий час. Небо, магические стойки, небо. Магические стойки, небо. Ну, я говорила, желание раскачать ситуацию в Днепра. Опасность около воды, рядом с водой, перемещение, передвижение. Дьявол выпадает, Опасность. да, Опасный, да? Ну, идет нестабильная ситуация. Опасность диверсионной деятельности. Ну, ну нехорошая карта. Yeah. Ну, смотрите, ну, одни мечи и старший аркан смех. Скоро, особенно, смотрите, в дневное время, я вас прошу, там, где много людей, Господи. предельное внимание, потому что что-то быстрое, наведение быстрое. Не дайте повторить той ситуации, к сожалению, mm -hmm. которая у нас уже была. Судимо ж, енергосистеми, що там, то що сильно горить, все, що з цим зв'язано. У нас є делегація в Парижі, да, там, там Уїков, Макрон, Рубіо, наша делегація вміру, вони там домовляються про гарантії безпеки, припинення вогню. Як взагалі відбулася ця зустріч? На... Що для України? Про що там домовилися? Може, реально домовилися? Это встреча во Франции. Что для Украины? Пусть для Франции. Смотрите, очень... я, делала, я сделала расклад, он не выпущен перед э, нашим с вами эфиром. Да. И вообще, э, как бы здесь есть очень положительные моменты для Украины, о которых мы говорить не будем. В целом, такое впечатление, что уже порешали, да, только определенные моменты, да, как бы поехали уточнить. Но это говорили, они уже все решили давно. Да, да, так и по картам. Поэтому там карты ну сразу там табу, да, не надо говорить об этом, да, там обсуждались территории, но сама реакция Кремля говорит в этом раскладе, что они вот для них эта встреча, понимаете, это у них вызывает бешенство, Андрея они вот... так хотели сорвать эту встречу, все что угодно, потому что все получается, что теперь все пойдет не по их сценарию, не по их плану. А ну тепер дивіться, чи це може бути реакція? Якщо ракети Таурус використовуватимуть для удару по критичній інфраструктурі Росії, це розцінюватиметься як пряму участь Німеччини у війні на боці Києва, каже МЗС Рашеї. Тобто бачите... Они вони вони... Вже, розумієте, чому я говорю? Смотрите, я ж вам говорю. Я не уточняю. Я говорю, ну, що річ йде о допомогі, яку ми побачимо на території Росії. я вас пытаюсь. Тау... Они, они это больше как, ну, они ж владеют информацией, и они, знаете, по картам. Они вот сидят и ждут, ждут прямо, когда сольют, ну передадут им информацию, ну, что ж там, о чем там договориться? Чтобы они те Я вас пытаюсь. хорошо, что мы спрашиваем, что они боятся. До конца травня, Таурусы полетят в. Травня. Да, до конца травня. Май, май 2025 года. Магия 2025 года полиграм. Там Ну, май, давайте так, май не май, но <социт>, полетят. <-о> <социт> что-то полетит. Что-то полетит. Мы не знаем, что, давайте так скажем. Мы не знаем, что я не показываю две карты тут перед <социт> этим. Но что-то полетит. Ну, дивіться, ЗСУ звільняють на сьогоднішній день інформацію від Сирського, що звіль... вони звільнили 16 квадратних кілометрів поблизу Покровська. Це означає, що оця перевага, яка була у росіян в районі Покровська, вона пішла в наш бік? Отак. Що росіяни... Ну, таке впечатлення, що вони, її, знаєте, на Лиман зараз пересосвідують. Ні, там є. Ну, їм же, їм же хоч щось. Ну, от хоч щось. Я ж говорю, перед парадобісієм треба вирішатися ну, каких-то успіхів. Дуже. Ну давайте поднимемся, Лиман, потому что там и там служить хлопці, мы помогаем. На том, напрямку, куда -то, да, Ждать но... Лимана, ну, ближайшее время. Потом... Ну, будут переть, переть будут. Угу. Опять же, то же самое. Смотрите, для наших ребят в спину, слева, справа, из-под земли, ну стандартно уже. Женщина, да. опасайтесь женщин с подарками, с Пасками там. Дай бог, тупик там пока. Дай бог, но ситуация такая, знаете, такая. Все равно показывает тупик. Пока, смотрите, вот так, да? Одну карту уберу. Пока... Ну, вот, я так, э... Не понятно, что они там очень малюнки такие активные. Я, я, я сколько раз, я с ними уже сотни раз, мы уже разом. И я никогда не понимаю, что это за карта. Ну Николь... я на всякий случай, чтобы мне разрушать все. <laughs> <laughs> как бы ситуация должна подвиснуть, да? Но да. она нестабильная. Да. Ну, дай Бог, чтобы оно так и было. А дальше мы прикроем. Их <laughs> прикроем, ну, дай Бог. Так, Елена питает, Хелен. Китай, Доп... Китай буде, давайте так, допомагати Україні відвоювати окуповані території в Росії? Буде тобто бути на боці України, так? Ну как, Отвоювати, если он как бы сам хочет їх иметь? Ну, как отвоювати? А, то есть все-таки, на кое не он будет против. Он хочет их иметь. Видите, а. спи, сначала спивластник. Ну, как бы, да, зачем? А, он их хочет. А то что? Давайте посмотрим. Он хочет, нет, он не будет помогать. Они будут уходить. Он заинтересован э, в том, что там есть. Вот так. Да. Не территории ему нужны, нет. ему то, что там, недра ему нужны. Ну давайте так, по сухому залозу, Китай будет на территории Украины недра, как вы кажете, надра добывать наши. добывать наши недра. В целом, спрашиваю, да? да? Или оккупированные отдельно? Не, оккупированные, оккупированные. На время на оккупированных территориях, правильно? Да. Китай будет добывать недра на время на оккупированных ну, во-первых, давайте так, он скрытый, мы уже у нас был такой расклад, помните? Они каким-то да, скрытым нет, образом уже тихоря что-то там добывают. Тихоря. Да. Ну, вроде не они, но они там присутствуют, это факт. Тихоря. А вообще, по большому счету, нет. Mm -hmm. uh, Пытаем попросить Ивана Франкис подивиться. Питаю всех любезных, и дякую, что пишете хорошие комментарии. Ивана Франковского, что ждать Ивана Франковского? Ну, на ближайшее время, включая Пасху, что ждать Ивана Франковского? Дьявол, видите? Я так понимаю, на запад Украины, наверное, дьявол вот. сразу выпадает. Да, Ивана Франковского, запад Украины. Ничего себе. Да, какой-то вот у них план есть, смотрите. Цели какие-то уже есть у них. У них все там уже есть. А ну, давайте, то, погибнем, Особенно перемещение, передвижение. Вот просто предупреждаем. А угу. а -а -э Львив. Что ждать Ну, я же говорю, у Льва, у Львова, вот прям как мы за Львова, у них прямо у Кремля особый интерес любовь, в кавычках, к Львову. Ну у -у -у. вот прям особо, Десятка мечей падает. Будьте внимательны. Кто-то им не не спокой, да? Диверсионная деятельность. Что там? Перемещение, передвижение. Причем в скором времени, смотрите, у -у -у. вот опасность идет. Предельное внимание. Перемещение. То же самое, Львов. В дневное время, я вас прошу там, где много людей, будьте аккуратны. Диверсии. Или на, воду. Давайте подивимся в Тернопіль тоді, що? Тернопіль подивимся, якщо подивитися в Західній області. Ну, Рівне нам теж там показывала Да? Давайте поднимемся в Тернопіль. Сейчас, давайте в целом. Идет опасность Западу Украины в целом планы управля на запад Украины на Пасху после Пасхи. Желание есть, да. Желание есть. Так, Тернополь. Диверсионная деятельность. Вот смотрите, диверсия, вот Львов, Тернополь. Диверсия может не молодежь, да, как мы привыкли, да, карты показывают, а женщины тут могут быть. Так часто бываю про жінок, погано не думаю, как правило, знаете. Да, опасность. Или же те, которые нанимают женщину за этим. Ну, защита идет. Угу. Карта выбора. Ну, еще, видимо, карта выбора двойки, двойки. Давайте будем надеяться, ну, к сожалению, карта выбора, да, еще может быть не определились, потому что здесь двойки, двойки, выбор, двойка, yeah. но вообще желание есть, желание энергосистемы, то, что горит, или же газовые, там, если там есть что-то сильное, но ну, это еще административные или медицинские учреждения, но это карта выбора, ну, понятно, если выбор... це думає. Дуже ну, рішають. Ну, але по по Франківську там А чітко цілі чітко є, да? А які-то ще у них? А, поняла, а в етом фіналі подивимося. Питаю от, наприклад, Наталія, коли можна повернутися в місто Покровськ? Коли воно буде -по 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 -по. для життя? А все, давайте спросимо. Покровськ, е, а, а строят. Покровськ возродиться. Покровськ возродиться. строится Да, и очень быстро. О, Боже. Ну, промыслов разумеете, промысловец. Да, быстро, быстро причем так. что они борются. Да, это Об... Украина показывает. Быстрое восстановление. Вот так вот, любезненький. Я в это верю. Uh, Тубанила, дякую за прекрасный эфир. Я, я вірю в Україну, в нас всіх, що ми ви донатите, ми допомагаємо, підтримуємо, і ми спонсори перемоги разом з вами. Пані Лана, дякую за прекрасніша ефір.